Гість програми знакоклику Віталій Пачевський, власник приватної охоронної структури, ветеран спецслужб. Добрий вечір. Добрий вечір. пане Віталію. Перше таке загальне запитання перед тим, як ми детально розберемо те, що сталося. На ваш погляд, в Україні повернулися чи повертаються лихі 90-ті? 90-ті з України. они, во-первых, не уходили никогда, то есть они были как бы притихли. То есть, а сейчас они явно выражаются в связи с тем, что ситуация в стране только ухудшает, только ну, приходит, ухудшается, то есть и как бы нет ничего такого хорошего, чтобы они не ушли. То есть они явно будут прогрессировать, и сейчас каждым днем все будет хуже и хуже, потому что, как показывает повод уже расстрел в магазинах Фарум. То же самое, хозяина расстреливали на ходу, то есть охрана стояла, смотрела, а киллер просто стрелял, то есть кадры попали опять в интернет, везде это был форум. Сейчас повторился караван. И сейчас еще известно, сколько еще повторится всяких событий, которые будут нехорошо влиять на психологию наших людей в Украине, на, на нацию, на все остальное. Здесь 90-е годы они, они не могут уйти, потому что у нас, как говорится, видно невооруженным глазом, что у нас происходит. То есть народ нищает богатые становятся богаче, а бедные беднее. Естественно, а, злочин... А, злочин... А, злочин... а злочинность у нас как бы, То есть, начиная от уровня милиции и оканчивая нашим президентом, у нас люди только... Ну, они ничего не могут толково не предложить, ни альтернативу. То есть, злочинность у нас... Начинають только боротися за своє виживання, то всі починають жити, починають існувати, существувати, починають кушати, їдять, і їм ніхто этим не препятствує. Тобто у нас організовано злочинності ніхто не преп'яствують, ніхто не мішає розвиватися і родити своїх собі подобних. Ваша оцінка того, що сталося, тут таке специфічне сприйняття, тому що все зафіксовано камерами, і кожен може дивитися. Тут треба ще зважати на етичний аспект. Але поза тим, ми зараз у 21 першому э, сторіччі. Такого не було, до речі, у 90-х. Да? Тобто, по суті, є е, всі картинки того, що сталося, ми навіть можемо показати і, і розібрати. Можливо, ваш погляд як фахівця. Давайте попросимо режисерів показати нам е, відео, коли м, стрілець е, ходить по торгівельному залу. Е, Скажіть, що ви можете сказати з поведінки цієї людини е, професійно? Ну, чоловік, хтось, як как б, бы, тось, ну ходить по залу, він знає, що он хоче. Тобто, он, то он наблюдає, він чітко просматривує зал. Питання: він знає, що його знімає зараз камера? У мене таке відчуття, що так. Да. Здогадується, да. тоді питання: якщо він це знає, то красти під камеру, ну, по суті, це документувати себе і провокувати затримання. Дивно, чи не так, людина зі зброєю в руках краде під телекамерами, чи ні. Да, это, как, это, это насколько это неудивительно, насколько человек понимает прекрасно. Даже если он то есть пошел на воровство, пошел Почему? Потому что он знает, что вот он четко рассчитывается, даже мелочь отвлекает. То есть такое ощущение, что вот это актер одного действия. То есть это снимается, как он снимается в кино. Вот <связывается> него <он> такое ощущение, <связывается> что он... Что <связывается> хлеб и молоко? проще, чем ну, хлеб и молоко может быть так, что здесь может быть, естественно, что он зашел... Во-первых, караван — это магазин, где очень много людей. Во-вторых, этот хлеб и молоко — мысли в том, что все может быть в жизни. То есть я не буду говорить, это дело следствия, дело все. Просто мое мнение, что человек привлекал свое внимание хлеба и молоко. Вот кто его не знал, вот кто-то показывал знак, что он есть. Может, он четко будет видно дальше, и здесь видно, может, Что он привлекает себе внимание? Вот он не спешит рассчитываться, медленно рассчитывается, оглядывается. То, ну, тут... То есть, человек ведет себя, версия про хліб і молоко як про найменш необхідний набір продуктів для виживання. Можливо ну, він ну, ховається я... і просто виживає десь Ну, він ховається і просто В шпионских фильмах есть: я буду журналом маганек в зеленом плаще. да, не привлекаясь, то есть снимать. Тоже может быть здесь. Но здесь он взял молоко и почему-то черный хлеб. Обычно, кто покупает, я берут батон и молоко, и черный хлеб. Ну, молоко, и, то есть, ну, не черный хлеб. Вот здесь он взял хлеб, во-первых, в руках нету ни корзинки, ни тележки, ничего нету. То есть здесь ситуация разная может быть. То есть он здесь явно привлекает внимание к себе. Привлек... Вот он привлекает внимание к себе, здесь явно это видно. Он идет уверенно, он знает, что он делает. Вот он даже на кассе, он не спеша ведет расчет. Вот человек рядом стоит, он суетится, где-то что-то. Этот же уверенно работает. Ну, вот, Якщо... Уверенно, да, уверенно mm -hmm. так. Вот, проверил, да, тоже показав, що в кармані у нього знаходиться вот, предмет предміт вироста, котрому сформував, взяв здачу, -то взял. Взял задачу, тихонечко, спокійно, виходить. Тобто не спеша. Давайте подивимося вже шматок, коли е злочинець перебуває разом з охоронцями в кімнаті е охорони і по суті, можливо, проаналізуємо його. Тобто, ми можемо сказати, що людина веде себе абсолютно спокійно. Да? І ось характерний жест. Він показує рукою в напрямку другої двері. Напевно, питає, чи є там вихід, чи що. От як би ви розцінили поведінку цієї людини? Давайте запустимо відео. Пане Віталію. Ну, тут он действительно спросил, скорее всего, показал на дверь, спросил, что там находится. То есть вот ему предложили пройти осмотр, то есть это есть понятие поверхностного осмотра, то есть это не досмотр, это осмотр. То есть охрана, как бы выполняет свои функции. Она попросила не трогая его руками, ничем правильно выложить что из карманах, Он на это спокойно идет, то есть он идет спокойно, показывая, что у него в карманах что есть. Вот, ну, то есть здесь охранник тоже как бы показал руками. давай забыл зубы да. намоси трошечки, есть тут охуенные не перевысишут. Не перевысишут, полностью, да. Полностью. Они работают как есть по, то по закону. Здесь показывают. То есть это поверхностный осмотр, потому что досмотр имеет право делать это сотрудники СБУ, сотрудники прокуратуры, либо сотрудники милиции, ну наделенные полномочиями. Охрана же частная, приватная охрана, то есть у нас она не имеет права, то есть проводить досмотр. То есть то они просто просят его. Добровольно, добровольно, он может, а а или вообще ничего не делает. И он имел право вообще отсюда, они не имели права его держать. Он сказал, я могу, я я пойду, то есть они, он может вот сюда беспрепятственно мог выйти. Он по закону, він просто должен был Он должен, мог проигнорировать. Біс сотрудника міліції, он мог відсюди вийти. Якщо раптом, ну от, м, тут треба розбиратися, що ми бачимо на відео далі, давайте е, ми запустимо відео, він виймає щось з кишень, що це ну, тут можна по-різному ідентифікувати ці речі. Якщо припустити, давайте зупинимося. Якщо припустити, що він з кишені витягнув щось, що він там умовно вкрав. то что теперь? Теперь охранцы могут его каким-то чином затримувати або выкликать милицию для того, они чтобы... Они должны были уже вызвать милицию, в тот момент, когда они завели, когда они снимали камеры, они должны были уже удерживать, затягивая время, грубо говоря, то есть затягивая беседы с ним, уже должны были вызвать наряд патрульной постовой службы милиции. Они должны уже были вызвать. То есть должна милиция уже должна была подходить. Милиция здесь, они же не вызвали. Они просто не вызвали милицию, они просто начали с ним беседовать. Скорее всего, ну, я не буду допускать, там есть разные фирмы, разные охранные ситуации, но здесь они при когда он трогал ее рукой, естественно, там была кабура от пистолета. Они видели оружие. Вы Ви вважаєте, что он уже знает, что я не могу. Я, я, да, я знаю, я уже вижу, что они уже знают, что он есть оружие. Потому что когда он рукой тронул, кабура висела. С этой стороны, откуда он даст у вас после того, дальше это будет видно. То есть они уже не А может навпаки, людина владеет навичками прихованного, носіння зброї, і И вони не знают, что нет. Охранник трогал рукой именно там, где находится кабура. То, что я видел, я не раз просматривал и дома, и в интернете, я смотрел эти кадры. Начебто спокійно і нічого не вищує, вот він да. намагається вийти. Давайте зупинимося давайте ведет. зупинимося віду. І тут вот, ми бачимо, да. що він намагається йти в інші двері, але права рука вже тянеться до способу. Він вже руку, да, руку положив, там, де вони були, кабрук, то есть було б бы видно. І по-любому, 4 чоловіка знаходиться на позиції, есть він вийшов, він випав просто нормальну позицію, з яку він би уходити. А чоловік по чоловіку видно, що чоловік доволі таки уверений. далеко не идиот, не имбецил, не дурак, то есть не психически больной. Человек очень адекватный и адекватно знает, что он делает. Это видно по каждому поступку. То есть он, он спокойно не вызывает агрессию ни у охраны, ни у кого. Потом уже видно было по тем, когда он спокойно сел, спокойно молчал, спокойно беседовал. Выполнял требования охраны, поверхность досмотра, они осмотрели, он им дал все права, то, то есть, не нарушая ничего, абсолютно ничего, которое, чтобы могло там вызвать агрессию охранников, агрессию с его стороны, спокойная беседа. Да, он этим... чому... хотел выйти, а не смог. Напевно, они уже чи хотели выкликать милицию, чи выкликали. Почему они не, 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 выпустили его с промещения? Ну, видно, то есть, уже как бы, то есть, видно, милиция или вызывалась милиция. Скорее всего, что мы вот, милицию вызвали. Но ну, просто не успели до милиции, как бы, дойти, Хотя в караване должно наряд милиции постоянно быть. Это магазин, это не только, не только караван. Везде должна быть милиция, патрульная постсовная служба по одной простой причине. Это места большого собрания людей. Это там и дети, и там и все остальное. То есть там должна быть постоянная, то есть патрульный наряд милиции должен присутствовать постоянно там. Давайте подумаем, что чуть-чуть дали, довольно такие драматичные кадры. Все, надеваются вот ту очень швидко. Да. Вы вот смотрите, правильно занятая позиция. Вот человек в белой рубашке, да, охранник, он подошел, вот он выждал момент, когда тот подошел и закрыл плечами он закрыл других охранников происходит он будет стрелять то есть они, они не борьба проще свечить? ну борьба светить про то но ну, вот вы видите то есть ну, это про то что к сожалению ну, эти ребята как вам сказать ребята не вооруженные ребята не подготовлены это а Вин? а зл злодей ну злодей хорошо подготовлены очень спокойно вот он знает что у меня такое ощущение что он в этой комнате был и не раз вот такое ощущение что он здесь вот перезарядил mm -hmm. вот он вышел І спокійно йшов, посмотрев, то есть, ну, шапка його залишилась. Там шапки, там, вещи то він не забрав почему то І хліб залишився на цей момент. Потім зараз буде вивчатися, тобто, как бы, якби ну, тобто пальці все осталось. Он оставил, улики все на столе. Uh, він залишив навіть такий пристрій для уловлювання. Це случайне uh, слід, насколько я поняв. Або, або у боротьбі, так. Або боротьбі, да. Про, Про що свідчить здесь... наявність такого пристрою і наявність нестандартних боєприпасів, які він, скоріш за все, ну... власне, робив. человек этот, ну, судя по его возрасту, то есть как бы он подготовку где-то специальную, ну, тем более у нас в Украине он ну, не мог получить за этот короткий период. То есть он получил то это или это офицер, которого довели, там, не знаю, бытовая какая-то ситуация, но просто это говорит о том, что человек действительно занимается оружием сам, то есть, скорее всего, ну, есть любители, есть профессионалы. То есть, вот он, скажем так, любитель-профессионал, скорее всего, на мой взгляд. То есть, он стреляет, частенько он где-то выезжает, скорее всего, там по каким-то кассерным банкам, в лесах, в полях, где-то отстрел ведет. То есть, возможно, что его действия, как вот по борьбе, даже когда на него напали, удерживали, человек просто уходил. Человек, то есть, знает, обладает, то есть, где-то, скорее всего, какими-то хорошими навыками, какой-то ну, единоборство, то есть, он ну, видно. И давайте видим, как он выходит из комнаты, что можно оценить, как можно оценить действия... Двох охоронців у торгівельному залі і його. Roster. Давайте подивимося. Ще один шматок відео. Так, ми бачимо, що один з охоронців зацікавився тим, що відбувається в кімнаті, пішов, подивився і не розуміє, коли він бачить, що його <kam> колеги é, на підлозі. Это... І що відбувається далі? Ти скажу, що молодой джерели в армії не служив, тобто ніде не робив, він пішов в охрану, просто обрек себе на этот Как говорится, знать по объявлению, дайте мне работу, я готов работать и готов погибнуть за два У Я смеюсь, таких охранников, это, к сожалению, такое есть. Но тут уже четко видно, что охранник растерялся. Охранник не понимает, что делать. То есть он даже не блокировал ни дверь, он ничего. Да, инстинкт самоохранения у него же роскошный. Он растерялся, но он побежал там, сопровождал его. Но тут самый интересный момент, как уходит убийца. Убийца, убегая отсюда, не задел плечом ни одного посетителя. Вообще не задел ни простого гражданина, никого. Не толкнул, не спровоцировал, нигде ничего. То есть он ушел очень спокойно, очень красиво, не нарушая, скажем, закон. Он не толкал, то есть без драки, без шума, без пыры. С уже свечи. Ну, это связь о том, что человек просто очень хорошо ориентируется в этом пространстве. То есть, и, то есть человек знает, как это делать. То есть это человек, который где-то учился, скажем так, не по фильмам. То есть где-то вот, вот он молча, смотрите, положивший пистолет в руку, он просто уходит. Он просто уходит. Причем, если бы он задел бы, то есть психологически человек готов был на это. То есть он психологически был готов на это убийство. Мне так кажется. Это мое мнение, оно может быть субъективное. Но, то есть он, вот видите, вот он, смотрите, он идет очень спокойно, не толкая. Вот смотрите, плечо развернулось, то есть поворот плеча, поворот туловища, он просто ушел. Он просто лавировал, как лодка, которая, то есть капитан, который ведет шкуну, то есть зная каждый мель. Он обошел каждое свое препятствие, он ушел. При том всем, что охранник бежал. Не, то, что там он ломился, да, там люди мешали ему, охраннику люди мешали. Он же уходил в пространство спокойно. Вот здесь охранник просто трус. Как трус. То есть я не могу, то есть, как бы, то есть на его месте там бы каждый мой. Ну, это люди, два охранника, это неподготовленные ребята. Это ребята, которые получили инструкцию, получили где-то что-то. Возможно, где-то купили посвечение, что они имеют там какой-то степень охраны, то есть там удостоверение хроника. Ну, даже не учились. То есть, ну, вот, это видно все. Это, охрана, которая... Какие выставки мы можем забыть все виду, что перед нами профессионал, да, это, что перед нами особливо э, не Да, особо это, Да, это, это реально, это очень опасный человек, реально это опасно. Это зверь, который начал кусать. Это зверь, который уже после, он же понимает прекрасно, что он совершил тройное убийство. Тройное убийство это пожизненный срок, это пожизненный срок, и он это прекрасно понимает, и он это, то есть он на этот шаг пошел осознанно. Вот вот, вот даже здесь повтору, вот видно, что он сидит, он, он очень спокойно, очень хладнокровен. Это реально, он человек, который, если его сейчас не задержать, даже время нельзя, возможно, что он где-то стреляет еще. У него же оружие осталось, у него все осталось. То есть его при задержании, это очень опасный человек. Это человек, которого, ну, его надо ликвидировать, то есть, по крайней мере, при задержании. Скажите, пожалуйста, э, ну, я думаю, мы можем уже остановить это видео. Его действительно много смотрели, угу. оно довольно драматичное, и очень много людей, наверное. Воно шокувало. Скажіть, будь ласка, він може бути ким завгодно. Він може бути і працівником правоохоронних органів, колишнім, нинішнім. Може бути ким угодно. Да. Скажіть, будь ласка, питання з 18 жовтня набуває чинності новий закон про охоронну діяльність. Він, зокрема, дозволить охоронцям магазинів супермаркетів застосовувати до відвідувачів силу навіть спецзасоби в окрім в окремій 12 статті. Документу це передбачено. Що це? Це вірний логічний крок. Чи це... Нет, с провокуя нет, это Суточки. логичный шаг, я считаю, это шаг, который даст права охране, где охрана наконец-то начнет выполнять свои функции охраны, а не статистов и мальчиков для битья, потому что что-то происходит. Охрана, то есть на сегодняшний день охрана, она не имеет права ни задержать, ни провести следствие, она не имеет ничего. Охрана просто выполняет роль статистов, к сожалению. То есть у нас есть охрана, есть лицензиат, мы работаем то есть как бы по специфике, но ну, не дай бог мы задели, даже взяли человека на воровстве, мы его задержали этот вызывает адвоката, вор. Вор, реально вор, вызывает адвоката, и охранник получается неправ. Но согласитесь, что охранники сами очень часто провокуют немотивованным насилием. Есть, есть, на есть. Ну, я скажу так, с вступлением в силу этого закона, я думаю, что нужно будет подходить более качественно к отбору охране. То есть, я думаю, что многие бизнесмены, которые привыкли в которые обращаются к услугам охраны, задумаются о том, что охранникам нужно платить деньги, а не 6 гривен в 6.20 в час, где охранник работает на объекте, рискуя своей жизнью, наводя порядок, не допуская даже вот убийцу, слава богу, что он ушел, не пошел там в комнату, в детскую комнату, никуда, то есть не устроил а как в Америке стрельба, как в Польше стрельба происходит, как в Норвегии стрельба. То есть все-таки, охрана выдавила его из зала. То есть охрана здесь работала, он ушел в зала. Ну, если бы он не захотел уйти из торгового зала, он бы не ушел, и охрана его не препятствовала, он бы мог еще положить людей. Но он просто ушел из зала. Но здесь нужно этот закон, это правильный закон. Он должен был принят еще быть намного раньше был. Вот сейчас это логические шаги этого закона. Говорят о чем? Что охрана должна оплачиваться, охранники должны отбираться жестко, охранники должны проходить спецподготовку, обязательную спецподготовку. А не так, что отсутствие судимости, отсутствие препятствий врачебных. И он приходит, все, я охранник. Пан это... Виталий, мы благодарим за то, что пришли. Благодарим за э, то, что были с нами. Благодарим за то, что розказали. Залишайтесь на ТВА, реклама мене швидко.